Сейчас мы с вами находимся на судостроительном заводе «Залив» в городе Керч. Сегодня здесь состоялся торжественный спуск судна для норвежской компании. И сегодня на это мероприятие пригласили студентов Национального университета кораблестроения. Ну что ж, посмотрим, как состоялся этот праздник. В рамках сотрудничества судостроительного завода ⁇ Залив ⁇ и Национального университета кораблестроения завод пригласил студентов старших курсов на семинар-практикум, который проходил 28 апреля во время спуска на воду судноснабжения буровых платформ. Во время представительского часа студенты познакомились с главными специалистами завода, которые рассказывали об особенностях судостроения в городе Керч. Руководство университета и завода подписали договор о дальнейшем партнерстве и сотрудничестве. Ректор НУК вручил модель яхты и кар и торжественно принял директора завода в почетные выпускники Национального университета кораблестроения. Я считаю, что сегодня это знаковое событие. Во-первых, такая большая делегация студентов впервые приехала на завод «Залив». И ребята многое для себя открыли. То дело, которому мы служим, это подготовка специалистов для судостроительной отрасли. Оно очень важное, и события на заводе «Залив» еще раз тому подтверждение. Стоит отметить, что практически все руководство завода «Залив» сегодня – это выпускники нашего университета. Как руководителю предприятия видит сегодня молодое пополнение будущих корабелов. Сегодня завод «Залив» испытывает трудности в молодых кадрах, кадрах и в этот торжественный для завода день спуск очередного корабля, видеть студентов, будущих корабелов на заливе, это очень приятно и почетно. Студенты посетили заводской музей, док и стапеля и смогли увидеть сложный производственный процесс изготовления судов. Каждый смог убедиться, насколько важна теоретическая подготовка, которую студенты получают во время учебы в университете. Интересная и захватывающая экскурсия продолжилась торжественным спуском на воду корпуса судноснабжения буровых платформ «Сайн Принцесс». Заказчиком корпуса выступила норвежская компания. Размеры судна, которое также называют норвежской принцессой, достаточно внушающие – 78,6 метров в длину, 17,6 метров в ширину и 7,7 ,7 метров в высоту. Церемония спуска началась в 12 часов дня. На ней присутствовали сотрудники завода с семьями, школьники и студенты, руководство завода «Залив», заместитель городского головы города Керч, а также ректор Национального университета кораблестроения. Генеральный директор завода Николай Ермак поблагодарил судостроителей за выполненную в срок работу, несмотря на тяжелые погодные условия и принципиально новый проект судна. Профсоюз завода «Залив» наградил грамотами и денежным вознаграждением работников, принимавших участие в постройке корпуса. После торжественной части все устремились к судну, чтобы посмотреть на его крещение. Судно уверенно сошло со стапелей, и бутылка шампанского разбилась о борт, как только судно коснулось воды. Особенно почетным для нашего университета стал тот факт, что крестной матерью судна стала именно студентка Национального университета кораблестроения Анна Бондаренко. Очень долго ждала, чтобы она с судна, чтобы ударить эту бутылку. Просто большое спасибо за такую наданную мне честь. Я этим очень горжусь. Я буду помнить это всю жизнь. Очень интересно, очень много впечатлений. Очень здорово, что крестная мама так отлично разбила бутылку. Не, ну, все произошло как положено. После торжественного спуска судна студентов ждала приятный сюрприз экскурсия по городу Керч. Прогулка по городскому пляжу доставила массу положительных эмоций, а кому-то даже позволила открыть пляжный сезон. Панорамный вид на город, открывающийся с горы Митридат, позволил убедиться, насколько красив промышленный судостроительный город Керч и как судостроительная промышленность отражается на благополучии города. Поездка на судостроительный завод никого не оставила равнодушным и воодушевила будущих корабелов на возрождение былой славы родного судостроительного города Николаев.